Патроны кончаются! Вот и подходит к концу ежегодная акция «Ночь кино». Традиционно для исторического парка «Россия. Моя история» города Якутск. Завершается оно показом, как вы можете видеть сами, фильма «Холодное золото» режиссера Петра Хики. Что же было до этого? В последнее время, последние годы у нас развивается якутское кино. Даже термин новый появляется, новое якутское кино. И в принципе думаю, что вот самим жителям Якутии в принципе полезно знать, как это производится, наши культурные достижения, да и просто для освещения, для кругозора, думаю, это необходимо. Тем более, вот, например, фильмы «Айта», как раз такое «Черное золото», например, другие фильмы действительно захватывают внимание. «Ночь кино» открылась иммерсивным кинопоказом от проекта «Голос внутри», на котором показали документальный фильм «Век якутского кино». Что такое иммерсивный кинопоказ? Если в двух словах, то получается, каждый зритель надевал на себя специальную аппаратуру, наушники, и был, можно сказать, полностью вовлечен в сам процесс показа кино. То есть звук подавался напрямую, собственно, в уши зрителя, и, собственно, картина отображалась на одном из наших выставочных залов. На этих уникальных кадрах мы видим нашего первого якутского киноактера, снимавшегося в 1935 году в фильме «Аэроград» великого Александра Довженко. Звали его Никон Табунасов. Он учился тогда в ГИТИСе. По архивным данным, он уроженец села Кылах Алекминского района Якутии. В фильме он играл молодого Чукчу, но песню он поет якутскую. О Никоне мало что известно. Есть сведения, что он работал в московских театрах, но в 1942 году был задержан органами НКВД и в 1943 феврале был осужден на 5 лет по статье «Контрреволюционный саботаж». Следы его теряются в Пермской области в системе лагерей Усоль-Лак. Исторический парк «Россия. Моя история» представляет вам выставку, посвященную к созданию игр «Дети Азии» от идеи к истории. Идея родилась за этим столом. На выставке игр «Дети Азии» показана хронология от 1996 года по нынешнее время. Тут вы увидите награды призеров и кубки, реальное спортивное снаряжение, форма участников игр и экипировка. Подробная информация о играх «Дети Азии» представлена в мультимедийном формате. Приглашаю вас прикоснуться к истории игр «Дети Азии» на нашей выставке. Вручаем нашим участникам конкурса видеороликов «Родина и мы» второе место, 9 Г класс. В всероссийской акции «Ночь кино» у нас проводился конкурс видеороликов на патриотическую тему. В нем приняли участие даже из разных регионов, таких как Калининград, Куйбышев и даже город Кемерово. Это очень отрадно. Конкурс проводился по параметрам документального фильма, художественный игровой и музыкальный клип. Итак, третье место присуждается по музыкальному клипу Матвееву Ренату. Город Якутск. Горжусь своим отцом, называется клип. Второе место Усть-Майский улус, Усть-Майская библиотека, любовь и война. И на первом месте у нас наша онлайн-гостья Локтюшина Татьяна из города Куйбышева. У нее ролик в поддержку мобилизованных.
В разделе документального фильма у нас 3-е место присуждается Степанову Эрчиму с Тампунского улуса, село Арытолон. «Моя родина» называется ролик. Поздравляем! И 1-е место Федоровой Виктории. «Имя на обелиске», город Якутск. Она сняла ролик про своего прадеда. Он родился в 1902 году в селе Чакыр Мкинского района. Работал в колхозе имени Кирова. В августе 1942 года Чурапчинским районным военным комиссариатом был призван защищать родину от немецких захватчиков. Данил Николаевич стал участником масштабной операции по окружению 6-й армии Паулюса в Сталинграде. Потом освобождение Донбасса, Мелитопольская операция, битвы за Днепр, бои в городских улицах Тернополя. В тех боях наш прадедушка был ранен и в суматохе войны его семье в декабре 1942 года в Амкинский район отправили письмо о том, что он пропал без вести. Также присуждаются специальные призы на ролик «Свет России. Русская свеча» из Калининграда и каменная книга из города Кемерово. Благодарим вас за участие, и призы будут отправлены по почте. На Ночь кино действовала книжная лавка от издательства «Аяр», на которой были в основном представлены работы бывшего сотрудника Министерства внутренних дел Виталия Егорова. Рядом с книжной лавкой от издательства «Аяр» действовала книжная выставка от смарт-библиотеки «Шедевры Истерна и Вестерна». Также сотрудники смарт-библиотеки устроили для всех посетителей мастер-класс по созданию берестяных закладок с надписью на алфавите Новгородова. Гвоздем программы «Ночь кино 2024» стала лекция «Эволюция киноискусства от немого кино до цифровой эры», рассказанная кинорежиссером, преподавателем Якутского колледжа культуры и искусств Сергеем Зверевым. Но почему именно Люмьер считается отцами в кино? Просто потому, что их аппарат, во-первых, позволяет снимать и проецировать. То есть на эту же камеру можно снять, повернуть и проецировать на экран. Раз. Во-вторых, они первыми устроили публичный показ кино. Считается, что это 28 декабря 1995 года, но там пробный был еще раньше, но 28 декабря 1995 года братья Люмьер в баре Капуцинов устроили первый показ, публичный показ, за который взяли деньги. И то есть именно кино как бизнес, кино как публичное, именно они это сделали, и их аппарат. О кинетоскопе та же технология, но, как вы видите, может быть только один зритель. Для меня это очень интересное событие, когда в одном месте собираются любители кино, те, кто хочет узнать кино, и смотрят, разговаривают, знакомятся, обсуждают. Но это вообще средоточие кинематографа, это всегда классно. Кино это всегда хорошо. А когда собираются и смотрят фильмы, это прекрасно. Потому что, зная историю кино, у тебя в голове, в подсознании все это остается, и затем это трансформируется в твое творчество, в твое искусство. Поэтому те знания, которые есть из истории кино, они позволяют тебе же самому гораздо шире смотреть на то, что ты хочешь делать. Но это это не обязательно условие быть кинематографистом, но крайне желательное. Любите кино, смотрите кино, обсуждайте, развивайте. Просто действительно надо любить кино, кайфовать. Кино – это кайф. О новых технологиях в якутском кино рассказал Дмитрий Кольцов, технический директор креативного кластера «Квартал труда», режиссер фильмов «Чарин» и «Алдан». События 24 февраля 2022 года, когда весь контент нам запретили, и мы не смогли, кинотеатрам было нечего показывать. Так вот, единственный кинотеатр, в котором хорошо жили, это наши. Потому что когда-то кинотеатры протянули руку помощи нашим авторам, теперь авторы спасали наши кинотеатры, потому что в нашем кино, в наших кинотеатрах показывали наши фильмы. На наши фильмы ходили наши зрители.
кинотеатры жили. Они могли платить новые лампы, они могли платить зарплату. Наши кинотеатры были самые безопасности по сравнению со всеми остальными. Вот, это очень классная история, которая меня очень сильно вдохновляет. Человеку, чтобы он полюбил кино, нужно влюбиться в свой первый любимый фильм. А чтобы ему познакомиться с этим любимым фильмом, он должен выбрать для этого время. Современный человек. Если раньше для нас любая возможность посмотреть кино мы бежали сами, то сейчас нужно человеку выбрать время, для него это время выбрать, пригласить и показать картину, в которую, будем надеяться, он влюбится и полюбит кино в целом. Любите кино, и вы обязательно найдете ту историю, которая вам понравится, которая найдет отклик в вашей душе. Кино надо любить и смотреть. Выставка посвящена российским и советским ученым и изобретателям, которые внесли вклад в мировую историю. Великие умы человечества, совершившие множество открытий и достижений. Ломоносов, Ковалевская, Менделеев. Можете узнать про атомный проект СССР. На этом интерактивном стенде вы можете забрать новейшую российскую ракету. Россия миру! Новый взгляд на привычные факты. Приглашаем вас в исторический парк «Россия. Моя история». Первое место. Малинки со счетом 25 баллов. Аплодисменты. Приглашаем на сцену команду «Нон-стоп». Набрала тоже достойное количество баллов «Солянка». Приходите в исторический парк «Россия. Моя история». Мы ждем вас.